7 сентября официально вступил в силу указ Лукашенко, согласно которому дипмиссии больше не будут выдавать паспорта и оформлять некоторые другие документы белорусам зарубежья. Для получения, обмена или продления срока действия паспорта придется ехать в Беларусь. Почему этот указ нарушает права человека, мы расскажем в сегодняшнем выпуске. 4 сентября 2023 года был принят указ номер 278 о выдаче документов и совершении действий. Во-первых, ряд административных процедур теперь можно будет совершить только в Беларуси лично, либо по доверенности, которая оформлена в Беларуси, в том числе и сделки с имуществом. Во-вторых, получить или обменять обычный паспорт, ID и биометрический паспорт можно будет только в Беларуси. Даже для тех граждан Беларуси, у кого паспорта серии ПП, то есть оформивших постоянное проживание в другой стране. Как отмечают эксперты Белорусского Хельсинского комитета, государство не может произвольно урезать компетенцию своих органов, не соотнеся такую оптимизацию со своими обязательствами по защите прав человека и с конституционными гарантиями, которые оно обязано соблюдать в отношении своих граждан. Среди них, как минимум, право на равное обращение, недискриминация, право на свободное передвижение, право на невмешательство в личную семейную жизнь, право вступать в брак и основывать семью, право каждого ребенка на регистрацию и приобретение гражданства и право собственности. Эксперты отмечают, что на сегодняшний день в отсутствии правоприменительной практики сложно очертить все потенциальные затруднения, с которыми граждане Беларуси могут столкнуться при попытках реализации гарантированных им прав за рубежом. Отсутствие возможности подтвердить свое гражданство, гражданское состояние или получить другие важные для страны пребывания документы позволяет с уверенностью предполагать более широкий круг прав, затронутый принятыми мерами, включая, в частности, право на труд и право на образование, реализация которых, к примеру, может быть усложнена ввиду невозможности предоставить апостилированный диплом. Известная правозащитная организация Human Rights Watch 8 сентября выступила с заявлением по поводу запрета на продление паспортов и совершение других процедур из-за границы. Это может оставить тысячи белорусов в изгнании без доступа к действительным документам, удостоверяющим личность, пока они находятся за границей или подвергнутся риску политически мотивированного судебного преследования, если им придется вернуться в Беларусь для оформления своих документов, обращают внимание правозащитники. В пояснительной записке к указу говорится, что он направлен на дальнейшее совершенствование и оптимизацию работы дипломатических представительств и консульств. На самом же деле это подвергает белорусских граждан, проживающих за рубежом, серьезному риску и ущемляет их основные права, заявляет Human Rights Watch. За последние 3 года систематических и широкомасштабных репрессий, последовавших за мирными протестами 2020 года, сотни тысяч белорусов покинули страну. Хотя точное число неизвестно, по оценкам Парламентской ассамблеи Совета Европы, от 200 до 500 тысяч белорусов живут в изгнании. В августе 2022 года правоохранительные органы заявили, что более 79% белорусов, разыскиваемых за участие в акциях протеста, покинули страну. Десятки белорусов, вернувшихся из-за границы, уже подверглись задержаниям, административным и уголовным обвинениям за публикации в социальных сетях, участие в мирных протестах 2020 года и обвинениях в причастности к экстремистской деятельности. Независимые СМИ сообщали о многих случаях, когда белорусы с видом на жительство за рубежом были арестованы и подвергались допросам в Беларуси, а также испытывали другие формы давления со стороны белорусского режима в 2022 и 2023 годах. Организация Объединенных Наций считает, что указ о запрете выдачи или продлении паспортов за рубежом рискует нарушить права тысячи белорусов в изгнании, включая свободу передвижения. Никто не должен чувствовать давление, чтобы возвращаться и рисковать попасть под преследование. Мы призываем пересмотреть указ в соответствии с международными стандартами, говорится в сообщении на странице в Твиттер офиса Организации Объединенных Наций по правам человека. Вы можете поддержать работу правовой инициативы на Patreon по ссылке в описании видео. Подписывайтесь на наш канал и узнавайте о ситуации с правами человека в Беларуси.